Я призываю именно Владимира Владимировича опомниться. Прежде чем вы посмотрите этот ролик, я хотел бы дать вам знать, что я поддерживаю мирный митинг ингушей и то, что они борются за свои права. Я всем сердцем хочу, чтобы у них все получилось, и все закончилось миром. И если вы разделяете мою точку зрения, поставьте палец вверх под этим видео. В минувшие дни прошли встречи митингующих с полномоченным представителем президента России в Северо-Кавказском федеральном округе. И как вы считаете, уважаемые зрители, договорились ли стороны? Пошла ли власть навстречу народу, который недоволен решениями этой самой власти? Нет. Александр Анатольевич, вы нас очередной раз запугиваете. На нас давят и нам навязывают, что нужно слушаться власть. Лично мне с храма было сказано, что я давлю на федеральную власть, а это наказуемо по закону. Пуганые, сказали мы, пуганые, хватит. И Кадыров нас пугает своей армией и своими бицепсами. Ахмад сила, у нас Аллах сила. Мы не боимся, кроме Аллаха, никого. Ингушская делегация покинула переговоры после наплевательского отношения федеральных чиновников на закон и мнение населения Ингушетии. Мы вынуждены были покинуть эту встречу. В ходе встречи неоднократно повторялось, здесь уже говорили об этом, неоднократно повторялось, что у нас нет объективных доказательств того, что эта земля является ингушская. Мы заявляем со всей ответственностью, у нас есть такие доказательства, их более чем достаточно. Другое дело, что их не хотят слышать. Второе, значит, были какие-то такого рода, непонятного рода разговоры о том, что за нами кто-то стоит, какие-то службы ведут, что нам чего-то дают, я не знаю, и какие-то пускают, там, как сказала госпожа Матильева, пускают какие-то фейки в интернете. Я ему потом сказала, вы прежде чем говорить, вы объясните, что вы имеете в виду. И не надо вешать на нас ярлыки. За нами стоит только наш народ, ингушский народ, и больше никто. А то, что себе там задумали, и то, что предполагают, это их предположение. Я могу допускать, что сегодня, возможно, и в федеральном центре не допускают, что могут быть люди, которые просто любят свой народ, которые готовы бороться за права своего народа, которые готовы выступать и при этом ничего за это не хотеть. Ничего. За этим стоят только интересы народа. Я прошу, чтобы меня услышали и чтобы это запомнили. И все те, которые здесь есть, все те, которые были в составе делегации, оргкомитет, и все те, которые стоят здесь, это люди, которые любят свой народ, свою республику и требуют ее территориальной целостности. Вот это самое главное. А глава республики тем временем давал многочисленные интервью разным телеканалам, где говорил о том, что митинг – это спланированная акция заинтересованных лиц, и что передача земли не имеет к этому никакого отношения, якобы нашли повод, тем самым выставляя митингующих не в лучшем свете. Да, я вижу, что по ряду организаторов им совершенно ни границы, ни территории не. Почему? Потому что там есть история вот этих митинговых вещей, да, она не сегодня началась, и это опять же сошлось. Сложились карты. Поэтому это все было и в прошлом, позапрошлом году, эти митинговщины, вот это там попахивало, и они где-то там пытались какие-то свои эксперименты проводить. Это все-таки спланированная еще заранее акция, которая у нас периодически проходила за последние полгода. И граница подписания соглашения – это чисто совпадение, случайности. Преследующие совершенно другие цели, ежели там земли или границу. То есть у нас вот такой вывод из того, что мы сегодня видим, складывается. И я уж точно уверен, что это не граница, не земля, а другие цели. Нам нужна Родина-Мать, земля наша. Нам больше ничего не надо. Также Евкуров неоднократно упоминал, что митингующие отказываются вести с ним переговоры, что оказалось не совсем правдой. А они идут на переговоры, они соглашаются с вами? Они не соглашаются. Они соглашаются только с инстанцией выше, чем глава республики. Ну и поэтому мы с ними не ведем никаких переговоров. Он во всех средствах массовой информации заявляет, что они недоговороспособны, у них свои узкокорыстные цели, они ни о чем не хотят договариваться. Это далеко не так. Мы просто не верим, что эти переговоры с ним что-то дадут, что этот человек способен сдержать то слово, которое он дает. И поэтому, еще раз повторяю, мы не избегаем встреч. Мы готовы встречаться и конструктивно говорить, но только если там будут присутствовать наши видеооператоры и телевидение. Для того, чтобы у него не было никакой возможности фальсифицировать или, другими словами, извратить все наши предложения. Но, насколько я понял, на таких условиях господин Евкуров встречаться с нами не захотел. Работать с организаторами, в том числе здесь уже точно я буду на этом настаивать. Те, кто вышел за рамки закона, привлекать в том числе и к административной, а может и уголовной ответственности. Но работать с ними в этом плане.
У меня есть достоверная информация, что сегодня ночью у меня дома будет происходить обыски, что им дано задание руководством республики в любом случае найти повод для того, чтобы задержать меня и возбудить уголовное дело. Вероятнее всего будет что-то подброшено, или оружие, или наркотики, или что-то еще. Я хочу заявить, когда я организовывал этот митинг, я прекрасно знал, что какие меры за это последуют со стороны власти. Поэтому сообщаю и предупреждаю органы. У меня дома никакого оружия нет. У меня дома никаких наркотиков нет и никогда не было. У меня даже водки нет дома. И если бы даже они были, вы появитесь, вероятнее всего, только под утро, я бы уже 15 раз успел бы все это убрать. Поэтому не советую вам подбрасывать мне ни оружие, ни наркотики, и ничего подобного. Я ставлю вас об этом известность. И ставлю известность общественности Ингушетии, что если какие-то меры в этом направлении, или у меня найдут оружие, или наркотики, или что-то, что это провокация правоохранительных органов. Я буду на этом настаивать, привлекать, в том числе и к административной, а может и уголовной ответственности. Но работать с ними. Кто навязывает политику, тот такую политику ведет. И здесь ничего нет удивительного. Ничего нет удивительного. А в Чечне 16 октября объявили о вступлении в силу договора о границе с Ингушетией. 26 сентября 2018 года между Чеченской Республикой и Республикой Ингушетия заключено соглашение, которое 4 октября 2018 года утверждено парламентом Чеченской Республики и Народным собранием Республики Ингушетия, соответственно, законом. Данное соглашение вступило в силу сегодня, 16 октября 2018 года. Искренне от души говорю спасибо нашей молодежи, которая слушается своих старших и не жгли здесь костры, не поджигали транспорт, не ломали витрины магазинов. Я не уверен, что я смогу удерживать эту молодежь, и поэтому я Матольникова заявил, я буду просить митинг и складывать себя полномочия старшего, поскольку вы нарушаете законы, вам все дозволено, вы защищаете воров, вы защищаете людей, которые нарушают законы, а те люди, которые мирно стоят и идут в рамках Конституции, то есть в правовом поле решать свои бедные проблемы, вы их не слышите. Умоляю, чтобы вы не выходили за рамки правового поля, чтобы вы слушались так же, как сейчас старшие. И прошу вас, соблюдайте дисциплину и закон. У нас все получится. Иншаллах. Аллах Всевышний нам поможет, потому что мы боремся за правду, мы боремся за свое, за родину, за землю нашу, которые пусками у нас хотят разобрать. Ингуши, мы не отдадим землю. Мы будем бороться за правду. Мы будем бороться за свои права, за свободу слова, за демократию, за ту демократию, которую тысячи лет наши предки нам оставили. Самую гуманную и самую демократичную демократию, которая и была, есть и будет у индусского народа. Слава Аллаху, что мы спокойно это воспринимаем, и вы меня спокойно слушаете. 17 октября последний день согласованного митинга. Представитель Оргкомитета Ахмед Барахоев озвучил дальнейшие действия перед митингующими. По плану Оргкомитета, 30 октября пройдет Всемирный съезд ингушского народа, предположительно в Доме культуры, а с 31 октября по 2 ноября пройдет трехдневный согласованный митинг. В это же время Оргкомитетом будут организованы поездки по населенным пунктам Ингушетии, чтобы рассказать жителям о подписанном соглашении. Данная инициатива связана с информационным голодом населения из-за блокировки мобильного интернета в течение 2 недель. То, что интернет, сегодня я вполне допускаю, что на определенных этапах есть у нас, в том числе и установки в плане обезопасить, мы же не знаем оперативную составляющую. Вполне допускаю. Ну что, что это не по указанию властей, это точно. То есть от вас такого распоряжения? Нет, конечно. Людям обрубили всевозможную связь с миром, а глава Ингушетии говорит: установки в плане обезопасить, мы же не знаем оперативную составляющую. Обезопасить, что люди будут вещать правду в интернете, и вранье на продажных СМИ будет слабеть перед глазом народа Ингушетии, поэтому обрубили всю связь. И, конечно же, Евкуров тут совершенно ни при чем. Вообще все это чисто случайно. Сложились карты. Как бы не так. Кроме этого, представителями Оргкомитета и депутатами Народного собрания Республики Ингушетия уже направлены заявления в суды для протестования соглашения по границе с Чечней и признания голосования депутатов сфальсифицированными. Первое, значит, 30 октября созвать Всемирный конгресс ингушского народа. Второе. 31-2 ноября митинг будет санкционированный, и он будет проходить здесь, на этой площади. Третье. Мы предлагаем, чтобы наши группы
проводили сходы граждан в населенных пунктах и по разъяснению ситуации. Потому что уже 2 недели, как мы находимся на митинге, средства массовой информации, региональные наши Ингушетии и федеральные, абсолютно искаженно дают мелкую информацию, ничтожную, а правду о том, что здесь происходит, она утаивается. Потому что власти это не угодно, боятся, что сюда соберутся и много населения, которые до сих пор не знают. Так как интернет у нас отключен, мы блокированы, значит, мы предлагаем, если вы согласитесь, если вы не будете возражать, сегодня, поскольку срок, значит, проведения митинга у нас заканчивается в 10 часов вечера, мы предлагаем сегодня, значит, разойтись, не нарушая закон. Поймите правильно, я первый объявлял здесь, что из площади не уйдут до тех пор, пока не будут выполнены наши требования, они остаются в силе. Если мы сегодня возьмем, значит, тайм-аут, отдохнем со свежими силами, вернемся, у нас документ на руках 31 числа и продолжим свою работу, я думаю, что это будет продуктивнее. Также ингуши обратились к президенту Владимиру Путину. Я хотела бы еще раз обратиться к Владимиру Владимировичу. Хочется сказать, многоуважаемый Владимир Владимирович, но сегодня с высоты своих 80 лет мирового опыта я хочу вам сказать, вы глубоко ошибаетесь, если думаете, что можно, зажимая гайки, унижая народы, править. До поры, до времени. И поэтому я говорю, когда вы сегодня не вышли к маленькому, не лично, не представителям народу, народ это не один человек. Я еще раз повторяю, все религии мира говорят, глаз народа, Божий глаз. И оскорблять народы невниманием, обманом, как нас даже сегодня обманули. Митинг разрешали до 17-го, пока наши доверчивые люди доверились. Они держали митинг легальным до тех пор, пока закон и соглашение не превратился в закон. И я отправляю еще раз обвинение женщин, мужчин, всех обманом, силой, унижением. Народы в повиновении держать нельзя. Нельзя. И это была главная ошибка Михаила Сергеевича, когда он разрушил Советский Союз, оскорбляя народы. Все народы, малые и великие, требуют уважения. Ингушский народ требует уважения. И будет его требовать, и нас купить невозможно. Тут уже провоцируя нас, говорят, мы там подали урок Кремлю. Мы не собирались Кремлю урок давать. Мы за свое право выживания, за нашу многотысячную землю воюем. И не надо нас провоцировать, и не надо даже пользоваться ингушской проблемой для решения каких-то других проблем. Мы хотим. Там уже идет разговор, что ингушей купить собираются. Ингушей давно должна выделить. Ингушам надо выделить равные деньги, которые вы выделяете Осетии, Чечне. Почему нам надо меньше выделять? Потому что мы не хотим воевать. И еще позорный вопрос запугать нас Рамзаном Кадыровым. Здесь ни разу не прозвучало, а я обвиняю Путина как личность, даже, может быть, чтобы не обвиняли оргкомитет, который прекрасно работал. Я лично обвиняю Владимира Владимировича, почему на нашей земле в тот день, когда мы открыли митинг, упали осетинские ракеты. Это что, нас запугать хотели тоже? С другой стороны, как они говорят, мы прижмем их. Нет, угрозами сегодня все-таки работать нельзя. И я призываю именно Владимира Владимировича опомниться. Он хотел построить многонациональное, гармоничное общество. Если он этого хочет, это надо начать. Мы все равны. Равенство Россия и правый суд Россия. Это все, что мы просим. Спасибо за внимание. Мы граждане Российской Федерации и будем жить по Конституции Российской Федерации. А то, что мы будем соблюдать свои шариатские законы, то эта Конституция нам не запрещает. И поэтому мы отныне будем требовать у гаранта Конституции Владимира Владимировича Путина навести порядок в своих рядах. Дать отставку и Матовникову, дать отставку Евкурову, дать отставку Кадырову. Вот наши требования теперь. Я в 2 словах хотел бы обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. В ингушском народе сегодня сложилось устойчивое мнение, Владимир Владимирович, что в этой авантюре по передаче ингушских земель Чеченской Республики вместе с Рамзаном Кадыровым и Евкуровым Юнусбеком участвуете вы, что это ваш проект, что вы в теме этой авантюры. Если это не так, докажите ингушскому народу, что это не так. И скажите свое слово, как гаранта Конституции. Мы не просим, мы уже требуем у вас, вы обязаны вмешаться. Это я вам говорю, как председатель Союза репрессированного народа Российской Федерации. Вы и ваши приспешники, и ваши ставленники на Кавказе сегодня проводят извращенной форме геноцид. Вы продолжаете геноцид.
Если это не так, дайте нам знать. Напишите свое мнение в комментариях по поводу сложившейся ситуации в Ингушетии, да и в России в целом. Расскажите об этом видео друзьям, чтобы глас народа распространялся в интернете. Мы обещаем держать вас в курсе событий, поэтому подписывайтесь на канал и поставьте палец вверх, если еще не сделали этого. До новых встреч!